Тем временем в регионе продолжается масштабный ремонт дорог. Так, в Сенгилеевском районе работы ведутся на участке магистрали у поселка Утяшкино. Дорога протяженностью 4 километра соединяет Сенгилеевский и Теренгульский районы, обеспечивает выход на трассу федерального значения. Сейчас идет предпоследний этап работы, укладка асфальтобетонного покрытия на готовое основание, которое мы сами тоже готовили. Должны закончить укладку асфальтобетонной смеси на всем участке и приступить к отделке. Это обочины, укрепления, съезды, знаки, разметка. Всего на участке автодороги Большие Ключищи Сенгилей-Байдулино задействовано 30 единиц техники, около полусотни дорожных рабочих. В данный момент сделали стрелочный перевод со стороны 19-го микрорайона, со стороны Парка Победы. Пересечение тоже там сделали. Осталось сделать кривую с дамбы на север, на Парк Победы, и в обратном направлении. И вот эти пересечения, которые сейчас в данный момент старые демонтируются, будут укладываться новые. Проезд на этом участке временно запрещен, а автолюбители просят выбирать альтернативные пути движения. Всего же в регионе отремонтируют 125 километров автомобильных дорог. Работы планируют закончить к сентябрю. Это стало возможно благодаря реализации проекта «Безопасные и качественные автомобильные дороги».